Если говорить о лечении кашля, хочу сразу вам сказать, что чаще всего этот симптом проходит без применения множества лекарств. Особенно если мы говорим о детях до года, то все назначения лекарств должны быть взвешены. Безопасных лекарств на самом деле не существует. Любое лекарство может спровоцировать ту или иную побочную реакцию, либо аллергию на какой-то компонент, поэтому самим лекарство назначать ребенку ни в коем случае нельзя, всегда нужно советоваться с педиатром. Хочу акцентировать ваше внимание на том, что для лечения кашля при неосложненной вирусной инфекции никакие лекарства чаще всего не нужны. Намного важнее соблюдать питьевой режим, то есть ребенок должен достаточно много пить воды, и должны быть правильные параметры микроклимата в помещении, в котором находится ребенок.